25 глава, Матфея 25 глава. С 14 стиха по 30 стихи. У кого-то есть Библия, откройте тоже, помогите мне читать. Возьмите Библию здесь на сцене у нас, возьмите микрофон и прочтите мне кто-нибудь бегом. Матфея 25, 14 по 30 стихи. У моя пастори такие интересные народ. Ты их зовешь, а они как заторможены, как будто они в армии не служили. Боже мой, мне надо создать свою армию здесь в церкви. Так, Матфея 25, 14 стиха по 30. «Ибо он поступит, как человек, который, отправляясь в чужую страну, призвал рабов своих и поручил им имение свое. И одному дал он 5 талантов, другому 2, иному 1, каждому по его силе, и тотчас отправился. Получивший 5 талантов пошел, употребил их в дело и приобрел другие 5 талантов. Точно так же и получивший 2 таланта приобрел другие 2. Получивший же 1 талант пошел и закопал его в землю, и скрыл серебро господина своего. По долгом времени приходит господин рабов тех и требует у них отчета. И подойдя, получивший 5 талантов принес другие 5 талантов и говорит: господин, 5 талантов ты дал мне, вот другие 5 талантов я приобрел на них. Господин его сказал ему: хорошо, добрый и верный раб, в малом ты был верен, над многим тебя поставлю. Войди в радость господина твоего. Подошел также и получивший 2 таланта и сказал: господин, 2 таланта ты дал мне, вот другие 2 таланта я приобрел на них. Господин его сказал ему: хорошо, добрый и верный раб, в малом ты был верен, над многим тебя поставлю. Войди в радость господина твоего. Подошел и получивший 1 талант и сказал: господин, я знал тебя, что ты человек жестокий, жнешь, где не сеял, и собираешь, где не рассыпал. И, убоявшись, пошел и скрыл талант твой в земле. Вот тебе твое. Господин же его сказал ему в ответ: лукавый раб и ленивый, ты знал, что я жну, где не сеял, и собираю, где не рассыпал. Посему надлежало тебе отдать серебро мое торгующим, и я, придя, получил бы мое с прибылью. Итак, возьмите у него талант и дайте имеющему 10 талантов. Ибо всякому имеющему дастся и приумножится, а не имеющего отнимется то, что имеет. А негодного раба выбросьте во тьму внешнюю, там будет плач и скрежет зубов. Сказав сие, Иисус возгласил: кто имеет уши слышать, да слышит. Аминь. Спасибо. Есть другое место еще, где эта же притча была рассказана. Это Матфея истории, а где истории от Луки, да, или от Марка. Здесь написано: ты был верен малом, над многим поставлю тебя. Но есть другой перевод, где написано: ты был верен малом, и поставлю тебя над большим городом. Доверю тебе город, да? Найдите мне это место, кто-нибудь. Найдите мне это место. Братья и сестры, какой? Луки 19, 17 по 20. Вы знаете, мы живем в таком мире сейчас, когда нам надо получить знания о деньгах, о финансах и вообще о том, как выжить в этом мире. И то, что я хочу вам сказать,
деньги в этом мире идут не к тем, у кого есть, то их заслуживают. Пишите это себе, это важно. Деньги идут не к тем людям, кто их заслуживают. Морально, имеется в виду, когда я говорю заслуживаю, имеется в виду морально. То есть мы часто думаем, почему неверующие процветают, у них все получается, у них столько денег, а у меня вот верующий, я хороший такой, не грешу, не пью, не гуляю, у меня ничего нет. Поэтому отметьте это себе. Деньги идут не к тем, которые якобы в наших глазах должны были это заслуживать. Вот кто в наших глазах заслуживает деньги? Мы бы посмотрели на какого-то хорошего верующего, вот он 10 лет в церковь ходит, никого не ругает, хороший семенин, да, ходит на работу, да, не гуляет, не изменяет, не пьет, не курит. Вот он должен стать богатым. Если Бог справедливый, то Бог должен дать ему деньги. Слушайте, поймите, Бог не дает деньги. Деньги только приходят к тем, которые знают, как деньги работают. Это второй фактор, второй пункт. То есть деньги не приходят к хорошим людям. То, что ты хороший человек, это еще не есть уважительная причина, чтобы ты стал богатым. Вот, допустим, некоторые люди говорят, а я знаю, что я честный человек, я служу Богу, я хожу на собрание, Библию читаю, делаю людям добро, Бог обо мне позаботится. Я не буду бедным. Молодец. Хорошо, ну, по крайней мере, хорошо то, что вы позитивно размышляете, у вас хорошее положительное мышление, но это недостаточно, чтобы быть богатым или состоятельным. Чтобы быть богатым или состоятельным, нужно совсем другой закон. И даже не надо быть состоятельным, хотя чтобы хорошо жить, и чтобы вы могли себе позволить все то, что вам надо в жизни. Второй, мы как верующие должны знать, что исполняя законы Божьи, принципы Божьи о праведности, и то, что мы молимся, постимся, служим Богу, это не гарант финансового процветания. Чтобы иметь финансовое процветание, нужно таким же образом, как мы исполняем Божьи заповеди и Божьи принципы, нужно научиться также четко исполнять финансовые законы и финансовые принципы. А чтобы их исполнять, надо сначала их знать. И надо знать, как рынок действует. Потому что мы живем в таком мире сейчас, друзья, когда уже ничего от нас не будет зависеть. Даже от правительства не будет зависеть многого. В основном будет зависеть все от рынка. Как рынок поведет, куда подует ветер, так сюда и мы побежимся. Это, конечно, от правительства зависит, но косвенно будет. И каждый гражданин должен свою лепту внести. Вы знаете, в Америке и вообще на Западе, может быть, это уже знаете, но большую часть экономики Америки, допустим, держится не на богатых людей, а на средний класс, как называется, да? На мелкие, малые предприятия и так далее. Почему так? Потому что очень много их, таких средний класс, но мало предприятий. Потому что каждый позитивно настроен на жизнь. Каждый что-то делает. И у нас в Киеве, в Украине, должен появиться вот такой же класс, средний класс. Даже если не супер богатый, то хотя бы средний класс. И вы знаете, в Украине сегодня такое впечатление, либо средний класс вообще, среднего класса вообще нет, либо если есть, очень мало людей там. Очень мало. Но чтобы туда дойти, правительство нас не возьмет и поставит туда. Нет, мы себя должны поставить. А что это значит? Почему в Америке или на Западе
но много таких средних класс людей. Потому что они, у них с детства это сбилось в голове, что ты должен иметь свое предприятие, твоя жизненная цель, это иметь свое дело, ты должен, каждый знает и двигался всегда к этому, чтобы иметь свое дело. Так, если мы с вами так не мыслим, и мы думаем, что я пойду на работу, вы всегда будете зависимы от кого-то, у вас никогда не будет достаточно, чтобы стать таким средним классом, который бы хотели себя видеть. Итак, дальше. Настоящие люди, которые становятся процветающими и богатыми, это люди, которые не на работе работают, на кого-то. Потому что если ты будешь работать на кого-то, и сколько бы тебе не платили, от $50 тысяч в месяц, если вам так будет платить даже, это все равно не хватит будет. Вы знаете, почему не хватит? В притче написано, умножается приход и умножается также употребляющий его. То есть, если вы только на зарплате полагаетесь, и вы с этой зарплаты ничего не делаете, естественный закон. Сколько бы ни пришло, допустим, я знаю по себе, когда я начал эту церковь, сначала я начал получить благословение $50. Но сначала вообще ничего не получил. А потом начал получить $50. Вы знаете, как бы это ни было, оно хватало, выкручивали. А потом $200. А потом обнаружили, что тем больше становится, тем меньше, тем больше проблема, не хватает. Как? Потребность растет. Тем больше у тебя, допустим, кто-то говорит, ну, я получал пока $1000. Если бы я мог получить $10 тысяч, все, у меня не было бы проблем в Украине жить. Хорошо. Тебя начали платить $10 тысяч, именно тогда ты поймешь, что слушай, это даже не хватает, потому что даже на машину не хватает. Сколько мне надо сделать, и поймите, это правда, сколько вам надо сделать накопление, даже если у вас $10 тысяч, чтобы купить квартиру. Сколько вам надо делать накопление от $10 тысяч зарплаты, чтобы купить машину. Это все равно, хорошо, допустим, вы начинаете получить $10 тысяч, значит, я уже не могу жить в одной комнате квартиры. Естественно, справедливо, не престижно, как бы не солидно. И сразу вместо одной комнаты квартиры я снимаю квартиру хотя бы на 3 комнаты, а то и на 5 комнаты. И сразу из 10 тысяч 2000 на аренду квартиру. Уже не 10, уже 8 осталось. А потом начинаешь обнаруживать, о, моя жена, она столько со мной страдала, сколько она мучила со мной. Мы были студентами вместе, да? Она только в этом кожаном куртке ходила всю жизнь, уже 5-й год носит его. Давай я ей куплю, сделаю сюрприз, сделаю ей приятно. Шоконе, или как называется, шуба как-то. Локовая шуба. Давай куплю локовая шуба, сколько $1500 или 2000. Хорошо, ничего, зато она рада. Уже получается, сколько у нас осталось? $6 тысяч. Ну что ж, надо нам начинать думать о том, чтобы заводить ребенка. Или даже уже ребенок есть, или дети есть. Значит, надо, чтобы ребенок начал и одеваться получше, и методы себя получше одеваться, и покупать уже не гастрономы, а почему бы нам тоже не ходить по супермаркетам? И смотришь, уже 4000 осталось. А потом начинаете думать, надо же машина. А потом понял, нет проблем с машиной, мы возьмем кредит. И посадил себя. И каждый месяц, помимо того всего прочего, и за кредит надо еще платить. Короче, о чем речь идет? Тем больше появляется это самое.
появляются также, употребляющие его. А мы же не говорим сейчас с вами о том, что, друзья, как только что у тебя деньги и доход растет, тут же появляются друзья, ниоткуда. То есть, и ты тоже, ты становишься, ты начинаешь жалеть им. Тут тому надо одолжить $100, тут тому $1000. Короче, Бог прав. Деньги, они имеют крылья. Как они приходят, так они умеют улетать. Так что же может спасать человека? Если я получал $10 000, а я вам скажу другое. Даже если вы будете получать $50 000 в месяц, и то вы будете чувствовать нехватку. Потому что вы начинаете думать, хорошо, я пойду на работу, я буду еще... Вы же нельзя заболеть, а то я потеряю эту работу. Страх. Я знал человека в нашей церкви здесь, который получал $5000 в месяц. И постоянно по страхам ходит. Не то, что он потеряет работу, но он не может сделать то, что его сердце хочет делать. Допустим, он ходит в церковь по возможности. Когда работа позволит, тогда он может ходить. А потом, что случилось, он стал верующим. Ему начали говорить, сделать махинации какие-то. А он говорит, нет, я не могу делать. Не можешь? Выбери. Работу или сделай. Он ушел, в такую депрессию упал. Почему? Он зависел от этих $5000. Но, братья и сестры, весь мир уже недавно это выяснил. Слушайте, надо мне дать стульев. Я на этой неделе в уединении не кушаю ничего, я ослаблен чуть-чуть. Я уже с утра здесь работаю, поэтому я уже не такой, к сожалению, крепкий, как надо. Но ничего, говорить могу. Да, надо, наверное, еще какой-то. Надо вот кафедру убирать вообще и сделать вот такое 2, чтобы я как... Нет у вас столика, да? Нет, я буду как лектор. Нет у вас столика такого? Но ничего, я вот это возьму вот так. Да, вот. Нет, столик сейчас принесете. Вы знаете, что сегодня же четверг какой, как называется? Чистый четверг, как раз пост начинается, 40-дневный. Так что, ребята, заканчивается. Значит, я должен сегодня выйти, да? Нет, у меня по плану нельзя пока выходить. Для меня только что начинается. Да, вот. Ну, нет, пускай. Ну, надо. Где я там остановился-то? Да, даже если вы будете получать 50 000, друзья, и это окажется недостаточно. Потому что 50 000, а потом, ты понимаешь, как это позорно жить в квартире. От 5-комнатной, но оно не солидно. Помимо квартиры, надо еще иметь загородный дом. А чтобы купить такой дом, надо 200 000 или 300 000. Это тоже проблема. То есть, братья и друзья, братья и сестры, уже весь мир давно выяснил, что человек выживает не на то, насколько он зарабатывает. Пишите, это важно. Нельзя никогда выжить на то, насколько вы зарабатываете чисто. Именно если прибыль имеется в виду. Не прибыль, если зарплата имеется в виду. Можно выжить как-то, но натягивать. Всегда у вас будет конфликт внутренний. Всегда что-то вы хотите и не получается. Но есть другой способ, как люди выживают везде. Допустим, кто из вас был на Западе, вы увидите, что многие из них, они тюремщики, как будто их посадили в тюрьму. Спросишь,
Давай, ребята, поедем в Украину на год или на два, как бы миссионером, или... Они не могут. Почему? За дом надо платить. Кредит. Ну, mortgage, или как там надо. Кредит. За кредит надо платить. 30 лет работаю, чтобы платить кредит за дом. Или 20 лет работает. Бедствие. Просто настоящее бедствие. Даже в самой богатой стране мира, в Америке, все люди ждут пенсию, чтобы начинать жить. Ну, 90%. Ждут пенсию. Потому что уйду на пенсию, тогда будет хорошая пенсия, тогда... А даже на это у нас здесь нет шанса. И мы на это не можем с вами рассчитаться. Проблема. Поэтому где же выход? И как живут остальные люди, которые не в этом не мешают, ну, так независимы от зарплаты. Вот, братья, чтобы мы с вами не зависели от зарплаты, нам надо научиться искусством инвестиции. Инвестиция. Или же, ну, давайте мы будем говорить инвестиция. Как люди живут? Люди, которые живут в достатке, которые независимы от зарплаты, либо вы будете хозяином какой-то бизнеса, либо вы будете, ну, на зарплате зависит, но вы будете крупным специалистом. Почему я не буду об этом говорить? Потому что так мало людей, допустим, если вы станете директором или менеджером или президентом General Motors, то вы будете получить не 50 тысяч, а вы можете получить 1 миллион в год или 2 миллиона в год. Не об этом сейчас будем говорить. Или если вы станете, ну, хотя и наемником, но в каком-то структуре хорошем, директором какого-то банка, или, я не знаю, к сожалению, в Украине не так много таких крупных компаний, которые так круто и серьезно платят. Но есть такие в мире, которые действительно, или нефтяные компании, да, или какие-то такие крупные компании, и вам платят по не то, что 100 тысяч в год, а где-то платят вам, может быть, 1 миллион в год. То, конечно, вас не надо ни за что беспокоиться, или 2 миллиона, или так. То есть такие люди. Или если вы, ну, очень хороший актер, да, или профессиональный музыкант, который хорошо, ну, которые могут заработать за один гонорар 100 тысяч, допустим, или 50 тысяч. Это совсем другое дело. Но вот эти все категории, которые я говорю, которые могут вот так себе позволить жить, это в основном не больше, чем 1% из того, допустим, из музыкантов только 1% вот так может себе позволить получать. И из людей, которые заканчивают института, да, на, допустим, банкира, или на экономист, или на инженер. Сколько инженеров вы видели, чтобы заработать 1 миллион в год? Единицы. Есть, но единицы. Сколько банкиров, даже не то, что они сами хозяева банка, а просто работают, пошли на работу, зарплату получают, чтобы имели, ну, 1 миллион в год. Тоже есть, но очень мало. Так что идеи, в чем самые главные идеи, как люди живут? Нужно иметь что-то, что тебе дает дополнительный доход, кроме твоей зарплаты. Когда я говорю об инвестиции, поймите меня правильно, я не имею в виду, что обязательно надо только заниматься бизнесом, или надо оставить свою работу нынешнюю. Если это ваше призвание, или если это ваше сердце там лежит, надо работать. Но нужно знать, что вы будете жить не за счет зарплаты только, что что-то должно быть прилагаемо к этому. Это обязательно. И это нужно, это необходимо, друзья мои. И в нашей стране не особенно жалко наших людей, потому что нас не учили культуру сбережения. И даже чуть-чуть те, которые немного из нас, которые научили сами, начали сберегать деньги, да, после АОММ все сдались, короче. Все
сказали, это не благое дело, это не благодарное дело, и в этом не надо лезть. Но на самом деле, я не имею в виду, что именно такие пирамиды надо лежать, ни в коем случае. Не надо в пирамиде заниматься, но то, что надо что-то дополнительно заниматься, это 100%. Вот, что имеется в виду? Прежде чем вы сможете стать финансово независимым человеком, вам надо знать золотое правило. Первое. О деньгах. Это то, что деньги первоочередное и первоначальное задание деньги или предназначение деньги не то, чтобы тратить. Это противоположно того, что учат нас в университете и в школе. Но это 100%, это согласно Библии. Скажите мне, пожалуйста, когда вот этот господин дал таланты своим слугам, что они с ними делали, прежде всего, те, которые правильно поступили? Что? Пускали в оборот на умножение. Это во-первых, то, что вы должны понять. Деньги, первоочередная задача, деньги, которые вам в руки попадают, не для растраты. То же самое, как фермер. Если фермер получает какие-то урожай или семена, и пошел, и все эти семена съел, что ему придется сеять в следующий сезон? Голый, он ничего, его поле возрастет терны и так далее. Он ничего не сможет сеять, и следовательно ничего и не пожнет. То есть, это принцип. Семена нельзя кушать. Семена нужно только что сеять. Что имею в виду? Точно как здесь в этой притче, Бог каждому из нас, во-первых, вы должны понять, слово «таланты», как здесь написано, вообще-то это не то же самое слово, как мы сегодня его понимаем. То, что мы сегодня называем таланты, это дары, способности и так далее, правда? Но вот здесь таланты имеется в виду деньги. Деньги. Это конкретные деньги. То есть, что Бог здесь хочет нам сказать? Он хочет нам говорить, что, ребята, по вашей жизни всем вам будет предоставлена такая возможность получать деньги. То есть, может быть, в виде гонорара, или в виде зарплаты, или в виде благословения. Деньги приходят в руки всех. И деньги будут проходить через вашу руку также. И, как написано в притче, на ниве бедного бывает чего? Много хлеба. И мой вопрос такой, слушай, если он бедный, и если много хлеба бывает на его ниве, скажи, чего тогда он бедный, а? Чего он бедный, если много хлеба бывает на ниве бедного? Чего тогда он бедный, а? Во, слушайте сюда. Бедность – это не врожденно. Пиши, это важно. Никто врожденно не рождается бедным. И бедность – это тоже не карма судьбы. Что вот тебе предназначено быть бедным, потому что твой папа такой, или твоя мама такая, или ты сам никакой, вот, или все ваше семейство и ваш род вообще никакой, какой нужен он быть. Поэтому ты уже приговорился быть бедным. Нет. Что этим самым притчей Соломон хочет нам сказать? Слушайте, друзья. Имеется в виду, что деньги ко всем поступают, и деньги
проходят через все и бедных, и богатых. А почему один деньги через него проходит, и он становится богатым, а через другой проходит деньги, а он становится бедным? Вау! Поэтому я об этом проповедую вам сегодня. Разница вот в чем. Разница заключается в том, что каждый делает с теми деньгами, которые через него проходят. Допустим, большинство из нас, может быть 90%, может быть больше, когда деньги к нам поступают, неважно какое количество, мы сразу бежим растрачивать их. Мы бежим по магазинам, мы бежим по киоскам, мы бежим по интернет-шоппинг. Короче, куда только мы можем, как наркотики. Некоторые из нас мы гордимся, что я не пью, я независимый, я не колюсь, я не наркоман, я не что-то что-то не делаю. Но некоторые из нас просто мы имеем без отсутствия контроля. У нас нет самовоздержания, у нас нет контроля над деньгами. Это проблема. Если деньги приходят к тебе и первые мысли твои, это на что его растрачивать, у тебя проблема. Как бы тебя не давали, ты станешь бедным. Я хочу, чтобы вы повернули лицо кому-то и сказали, сколько бы тебе не давали, ты станешь все равно бедным, если ты будешь только тратить. Это 100%. Еще раз скажу вам, какая разница между, или спрошу вас, какая разница между тем, через который руки деньги проходят, и он становится богатым, и тем, через руки, которые деньги проходят, а он становится бедным. Какая разница еще раз? Разница в одном. Чем занимается, или что делает это конкретный человек с теми деньгами, которые через него проходят. Еще раз. Разница между бедным и богатым заключается в одном. Что он или она делает с теми деньгами, которые через него проходят. Или я знаю, что прямо сейчас кто-то меня возражает внутри себя там в зале. И думаете, и говорите, ну, пастор, как это разница между бедным только в том, чем занимается с деньгами? Если я никогда не получила, не видела даже $100 в глаза, если даже никогда, даже не будем говорить о 1000, я не держал в своих руках 1000 гривен. Как же я могу, как же вы меня обвиняете, что я бедный, потому что я не то делаю с деньгами? В том-то и дело, друзья. Самая главная мудрость в том, чтобы стать финансово независимым, это надо четко для себя выяснять, что все деньги, которые проходят через вас, пусть это будет 10 гривен в месяц. Или 100 гривен в месяц. Если 100, это вообще класс. Давайте возьмем 100. Что вы получаете 100 гривен в месяц. То, что вы должны понять, и это первый шаг в процветании независимости финансовой, это то, что семена не едят. По крайней мере, все не едят. И то, что первый закон денег, это не тратить, не растрачивать то, что у тебя в руки попадает. Никогда нельзя все это 100 гривен тратить. Вы должны, даже до того, как начинать думать о том, что можно купить или что нельзя купить, первое дело должно быть такого. Сколько из этих 100 гривен я должен сберегать? Это первый ваш вопрос. Вы не имеете права трогать определенную часть, определенное количество
финансы, которые приводят к вам. Для некоторых это 50%. Дисциплина. Допустим, в моем случае 50% не могу трогать. Во-первых, потому что 25% я с семьей даем обратно в церкви. Десятину, пожертвование, благословение других людей. Это 25%. То есть, то, что мы не даже для себя храним, то, что мы уже автоматически с десятина, пожертвование, благословить того. Это каждый месяц. Надо запланировать себе, что ты каждый месяц кому-то благословляешь. Потому что если ты кого не благословляешь, регулярно, постепенно, не обязательно одного, разным, где ты видишь нужду. Ты не будешь благотворительной рукой. А благотворяющая рука, Господь говорит, не обеднеет. То есть, да, то есть, только таким образом ты можешь гарантировать себе, что Господь будет тебе давать идеи и возможности дальше двигаться вперед. Поэтому каждый должен иметь возможности давать. Каждый должен, не то, что он имеет возможности, должен давать. Даже если нет возможности, вы должны кому-то всегда помогать. Все люди, которые хотят процветания, должны быть жертвенными, добрыми. Итак, 10% вам не принадлежит. Это десятину Божия. Вторая 5%, может быть, это десятину, но пожертвование в течение месяца. Вот уже 15% процентов вам не принадлежит. Еще, может быть, 5% это то, что вы благословляете кого-то, маме, папе, родители, тещи, свекров, или просто кого-то в церкви. Так? Тоже должно быть такое. В нашем случае это 25%, по-моему, только в церкви даем, а потом еще 5% кому-то даем. Но не обязательно 5%, можно взять 1%, можно взять 2%. Хорошо? Так что где-то уже видно, но 10% это точно вам не принадлежит, это Богу. Так что от 11 до 15% точно вы не имеете права трогать. Получается, если 20%, возьмем 20%, уже ушли 20% из 100 гривен. Значит, ты знаешь, что если вы будете трогать эти, никогда не станете финансово независимым, не станете процветающим, никогда. Потому что вы, во-первых, будете приглашать в свою жизнь проклятие. Если вы не будете давать десятину, у вас будет проблема со здоровьем в семье, или конфликты в семье, или у вас будет кризисы какие-то, или то, или иное. Это будет трагедия. Вы будете больше потом тратить на то, чтобы вылечивать или исцелиться, чем эти 10%. Вы будете потом больше тратить, чтобы нервы восстановить в вашем доме, чем это потом дороже будет стать. То есть, короче, давайте я вам скажу. Оно намного дороже стоит не слушаться Богу, чем слушаться. Как бы дорого вам не кажется послушание, что цена послушания как бы высока, цена послушания вам не казалось, то вам точно говорю, что непослушание еще дороже стоит. Так что мы знаем, что 80 гривны только у меня остается. Окей? Из этих 80%, которые у меня остаются, я должен от тебя 10 гривен или 15 гривен откладывать ради себя. Это не мои деньги. Вернее, мои деньги, но не на сегодня. А я вам скажу, что остальные 60 гривен Бог предусмотрит так, что вам все равно будет хватать. Бог вот такой Бог. Если вы будете по правильным принципам действовать всегда, даже если это будет 100 гривен, если вы по правильным, по законам, вот таким духовным, вы по уважительному заблудаете такие, и вы, следующее, что вам надо, первое, то есть самое главное для вас, помимо обязательной десятины и так далее, то, что вы должны знать, у вас в семье или лично
должно быть сбережение, личное сбережение или семейное сбережение. Если у вас нет семейного сбережения, вы просто, не то что авантюрист, а как это называется, банкрот. Вы просто натуральный банкрот. Вы просто действительно авантюрист. Вы просто мечтатель из Луны. Те, которые мечтали вот так, их уже нет. Их уже похоронили. Причем не за свои деньги, а за деньги соседей и родственников. Никогда нельзя тратить все и думать, что вы когда-нибудь придете к чему-то хорошему. Никогда. Даже если вы скажете, Господь, я даже не могу себе позволить 20 гривны сэкономить или сберегать. Хорошо, пускай будет 10 гривны. По крайней мере, я знаю, что 10 гривны в конце месяца, это уже будет 1000 гривны, да? 1200 гривны. Вроде бы это ничего, да? А? Конце года, имеется в виду. Конце года. Представьте себе, что даже не 10 гривны вы сохраняете. $120. Гривны, 120 гривны. Представьте себе, что не 120. Представьте себе, что не 10 вы откладываете, а 100. Это будет 1000. Но поймите, что деньги вообще делает. Деньги размножает. Не жадность размножает деньги. И не зарплата размножает деньги. Тем более не растрата размножает деньги. Деньги размножаются по времени. Время размножает деньги. Запишите это себе. Потому что здесь, в Украине, у нас проблема. Мы хотим сразу все получить и как можно больше. Поэтому все наворовали заводы, фабрики, теперь скидаются. То есть дерутся из страны. Убегают из страны, потому что теперь время оплаты приходит. Теперь распродают по дешевку все то, что они понабирали. Потому что если вы будете нарушать законы Божьи, законы природы, все равно это вам будет дороже стоить. А потом жизнь самоубийством, пистолет в своем голове прикладывают. Потому что жадность и любовь к деньгам, серебролюбие, оно толкает людей на то, чтобы захотеть все сейчас иметь и сразу сейчас. Все сразу иметь и сразу сейчас. И это беда, это проблема. Итак, самый главный урок, который вы должны для себя усвоить, это то, что надо сберегать. Если вы сберегали по 100 гривен, допустим, в месяц, но вы должны иметь дисциплину. Сбережение требует дисциплины. Пишите это себе. Я вам скажу, что точно 100%, если вы начали сберегать деньги, то у вас будут точно искушения. А какое искушение? У вас будут искушения. Кто знает какой? А? Как? Я просто не слышу. Потратить, конечно. Постоянно искушение это будет. Не только потратить, но искушение это как бы оправдано. Уважительная причина. Но жена попала в больницу. Но сын заболел. Но квартплата повесили. Но хлеб повесился. Вот, если вы хотите когда-нибудь испытывать и пережить процветание вообще в своей жизни, вы должны это знать железно. А что надо знать? Сбережение не принадлежит вам. Оно кому принадлежит? Завтра. Это принадлежит не вам, а завтра принадлежит. Завтрашнему дню принадлежит. Принадлежит завтрашнему дню. Но только не вам. Поэтому я должен быть... Если вы не сможете дисциплинировать себя в этом, чтобы сбережение иметь, то Бог никогда вам не доверит деньги. Я могу вам доказать почему. Покажу, объясню. Потому что
Jeste ve niverni malom, чтобы быть дисциплинированным, чтобы не тратить свое, то 100%, 100%, послушайте меня, когда деньги большие и большие начнут проходить через ваши руки, вы точно так же, как вы не смогли себя удержать своими собственными, также вы не сможете себя удержать, когда вы попадете, вы станете директором в компании или фирме, и когда большие деньги начинают приходить, вы начинаете обнаруживать, что и тут тоже кризисы бывают. Проблемы становятся больше, а деньги есть. То есть мы с вами должны так дисциплинировать, чтобы мы имели победу над деньгами. То есть чтобы мы имели власть над деньгами. Потому что два варианта. Либо это вы имеете власть над деньгами, либо это деньги имеют власть над вами. Либо это вы тратите деньги, либо деньги вас тратят. Либо вы рабом денег, либо деньги ваш раб. Но то, как оно предусмотрено Богом, Бог предусмотрел, чтобы именно деньги служил нам, а не мы деньгам. Чтобы деньги были рабом для нас, чтобы деньги стали как никто для нас, чтобы деньги стали как бумага, как абсолютно ноль. Поэтому как можно одержать такую победу? Первый путь, как одержать победу над деньгами, это держать отдельные суммы, сбережения и дисциплинировать себя, не смотреть туда, и даже забить за него. И не смотреть на него как не твой. Потому что если ты не сможешь быть верным в своем, то в чужом ты более не будешь верным. А Бог это знает. Вот такие неверные поступки наши малом не позволяют Богу давать нам больше возможностей. Потому что Бог видит, что у тебя такая проблема, кризис. А ты же думаешь, никогда не возьмешь, никогда. Но проблемы ты возникнут. Проблемы-то возникнут. Беда, ты же будешь, найдешь миллион оправданий. Зачем мне пойти одолжить, когда я могу у себя самого одолжить? Поймите, как только что вы сами начинаете у себя одолживать, то вы банкрот, то вы настоящий несчастный человек. Это не ваше все. И эта практика одолжить у самого себя, потом дам, это погубная практика. Я вам скажу пример, практический пример. Я пастор, да? И я знаю такие же пасторы, как я, которые имеют проблемы. Ребенок родился или какие-то машина поломалась. Они говорят, почему бы нет? Я пастор церкви, это же я поднял эту церковь. Да. И церковь дает пожертвования. Да. Я имею свою зарплату, но какая разница? Я должен и... у меня проблема. Я возьму, а потом подам обратно. Потом ты не поймешь, когда ты уже забил отдать. Это во-первых. Во-вторых, ты начинаешь потом оправдывать себе. Какая разница? Я же сам свои деньги тоже жертвовал на церковь когда-то, когда вообще этой церкви не было. И теперь, почему бы нет? И это же мой труд, когда теперь появляется. Короче, я знаю таких пасторов, которые за церковные деньги покупают себе и джипы, и иномарки за церковные деньги. А потом оправдаю себя. Это же я создал эту церковь. Молодец. Но ты в аду будешь гореть. Такой пастор. И я знаю таких людей, братья мои, которые на сегодняшний день Бог снял свою руку с их жизни. И один из них, допустим, который вот так жил, он наезжал на церковь, он просто изнасиловал церковь. Чтобы люди продавали квартиры, чтобы люди продавали дом, чтобы люди продавали квартиру, и все принесли ему. И ему приносили, у нас таких, не у нас, не в этом городе даже. Это таких среди пасторей очень мало, я на самом деле вам скажу. Я знал только одно или два случая такие, со всей моей истории.
То есть это мало, это исключение. Я имею в виду, что это не порядок, это секта такие бывают. Но иногда, вы знаете, некоторые люди дисциплинированы, именно начинается с того момента, когда они не могли себя держать сбережения. Вы, допустим, говорите, а я не могу себя держать сбережения, потому что у меня мало. Нет, не потому вы не можете себя держать сбережения. Вы себя не имеете сбережения не потому что у вас мало, а потому что у вас жадность, не жадность, это похоть, користь, как это называется, похоть, да, по деньгам, как это называется. Жадность, да? Серебролюбие у вас зависимость. То есть деньги не стали вашим рабом, у вас проблема. Деньги не стали вашим рабом. Деньги командуют вами. Что возьми меня теперь, у тебя проблема, вот иди сюда. Получается, что вы видите деньги как источник ваших проблем. А никогда не надо смотреть на деньги как источник своих проблем. Да, деньги могут решать кое-какие проблемы, но деньги это ошибочно и заблуждение думать, что деньги источник проблем. Решение проблем. Нет, деньги не есть решение проблем. Вообще не смотрите на деньги как решение проблем. То есть смотрите на Господа. Вот Бог, Он решение проблем. И поэтому зачастую, даже тех людей, у кого деньги есть, когда проблемы приходят, вы знаете, что они делают? Я вам скажу, я знаю миллионера, бывший миллионер, который сюда ко мне в церковь ходит, которые не один, не два, не десятки их, которые имели миллионы, но потому что непонимание, неправильная думка, неправильное мышление, они думали, что деньги решат любые проблемы. Итак, когда проблемы пришли, они пытались и начинали решать действительно с деньгами. И обанкротили, стали бедными, и вообще, вот один из них, допустим, у него бандиты начали наезжать на его бизнес. Ну, он то деньги дает бандитам, то одному бандиту да такой, то другому бандиту такой, то третий, а потом то милиционеру, милиции, генералу, столько, то там генералу, то там. Он потратил на это миллионы долларов. А потом эти все люди, его защитники, исчезли, и тогда он только до Бога прибежал. И к этому времени он уже в долгах страшных. Другая семья обнаружили, что жена очень сильно заболела. И они начали вести жену по бабкам, по больницам. И все, что у них было за 6 лет, израсходовали, что они даже попали в долг. Что имеется в виду? Они видели деньги как источник проблем. Да, деньги могут помочь в решении, не как источник, как решение проблем. Деньги могут помочь, и они классные штуки. Деньги классные, когда у тебя они есть. Они могут что-то в чем-то помочь. Но никогда верующий народ, братья и сестры мои, не смотрите чисто на деньги, как на источника решения проблем ваших. Потому что как только что у вас какие-то проблемы начинаются приходить, вы начнете бежать давать деньги. Поэтому люди дают взятки, поэтому люди дают хабары, поэтому люди, что только не делают. Как только что-то приходит, деньги. И из-за этого они еще приходят больше проблем. Значит, что есть источник решения проблем для нас? То, что Бог есть источник решения проблем. Прежде всего, деньги могут помогать, деньги могут содействовать, но это не есть источник. Поэтому, если вы не сможете сберегать, или если вы из тех людей, которые смотрите на деньги как источник решения проблем, так вы никогда не сможете быть дисциплинированными по деньгам. Деньги вам всегда будут диктовать. А если деньги начнут вам диктовать,
и вы постоянно привыкли к тому, чтобы тратить деньги, то у вас начнутся другие проблемы. Вы знаете, какие? Эти деньги не хватают, значит, надо искать другие деньги. А искать можно по-разному. И честным, и нечестным способом. Поэтому, друзья, слушайте меня сюда. Первый шаг к финансовой независимости – это сбережение. Надо иметь такую дисциплину. Второй шаг. Сбережение деньги само по себе не есть финал, не есть самосуть, но самоцель. Сбережение денег не есть самоцель. Итак, вы должны усвоить второй закон, или следующий закон, я уже много и говорил. Следующий закон финансовой независимости или денег. Это то, что деньги никогда не должны лежать. В чем, скажите мне, пожалуйста, в чем была провинность того раба, на кого Иисус сказал, ты лукавый и ленивый раб? В чем его лень и лукавость? В чем он лукавый? А? Я ищу, вы использовали язык, который только я сейчас использовал. А? О, молодец. Я вам сказал, деньги не должны лежать, значит, его грех был в чем? В том, что деньги у него лежали, очень просто. Так вы скажете, деньги у него лежали. Проблема. Братья и сестры, если у вас деньги будут лежать, у вас будут проблемы не только со стороны Бога, у вас будут проблемы со всех сторон. Даже с Богом, хотя вы верующие, вы Богу служите, но тогда будет тоже проблема. Почему деньги не должны лежать? Объясню. Во-первых, когда деньги лежат, она теряет свою ценность. Потому что есть такое понятие, как что? Инфляция. Допустим, почему в церкви, сколько сейчас дают за гривны банки? Если вы в депозите положите деньги. 19. 18%. Хотя наша красавица Юлия Владимировна говорит, что у нас инфляция 0,80, то есть меньше 1% инфляция. Но это неправильно. У нас 16% примерно, так, или 13% инфляция. По крайней мере, до последнего времени. Поэтому поймите, когда вы ложите деньги в банк, вам говорят, мы вам даем, положите ваши деньги. Мы вам даем оборот какой-то, проценты, 18% или 19%. И вы говорите, ура! Я выиграл. Это в год. А вы не знаете, почему они так, и почему они определяют эти проценты. Они определяют по инфляции. То есть, деньги теряют. Теряет качество, теряет ценности. Допустим, кто-то из вас знает ли, что 10 лет тому назад или 20 лет тому назад 100 гривны могут одни купить, а 100 гривны сегодняшнего дня это уже не то 100 рублей, которые были. Вы понимаете меня или нет? Да, что такое покупательная способность падает? Инфляция. Вот, они это понимают, банкиры, что когда вы ложите, покупательная способность ваших денег, она уменьшается. Ваши деньги, уменьшаются, когда лежит деньги. Не важно, где лежит, дома или в банке. Поэтому нельзя, чтобы деньги лежали. Поэтому они вам компенсируют этим 18. Но депозит это для людей, которые ищут безопасность и которые, спокойно на сердце, чтобы было. Это вам что-то даст. Но поймите меня,
вы почти ничего не выигрываете, или вы очень мало выигрываете. Это почти то же самое, что лежит деньги. И что имеется в виду? Вы думаете, я положил сколько $1000, теперь я 18 тысяч получил дополнительно. А я же не работал за это. Просто так. Лежал и умножился. Это вы так думаете. А вот это ваши $1000 уже было добавлено к другим $1000. И она уже раскручивалась по несколько раз, да? Даже, они уже даже пошли в займы другим людям, которые уже им платили уже не 18%, а по 20% или 30% твои деньги, которые ты туда положил за 18, уже кому-то отдали, а им должны платить за 30. То есть уже, короче, на кого-то работает. А потом ты приходишь, говорят, улыбаются мило тебе. Привет, ты сколько лежали, видите? И ты радуешься, думаешь, что ты выиграл. Ну, кто-то думает, ну, дурачок. Короче, деньги должны работать. Деньги должны пойти в оборот. Хотя бы в худшем случае в банке, таком как депозиты. Но это в худшем случае. Что такое оборот? Оборот – это когда деньги работают. Это когда деньги делают деньги. Когда Бог тебе дает 5 талантов, и ты приносишь 10 через какое-то время. Это уже не 20% или 30%, это 100%. Когда тебе дает 2 таланта, а ты приносишь 4, вот это оборот называется. Как найти, чтобы деньги это работал? Некоторые по-разному делают. Допустим, кто-то сберегал 100 гривен, 120 гривен. Что я могу делать 120 гривен в конце года? Вроде бы ничего, да? Мы всегда думаем, что моя проблема в том, что у меня денег нет, или у меня мало денег. Ложь. Моя проблема не в том, что мало денег, а то, что мало головы. Во-первых, кто сказал класс? Молодец. Значит, дошло что-то. Допустим, я вам скажу, такие примеры у меня полно. Может быть, даже кого-то поднимусь прямо сейчас из зала, чтобы рассказать вам. Я знаю парня здесь, в нашей церкви, наркоман, который у него было всего лишь 10 гривен. Он пошел на Петровскую, или как называется, Петровку, рынок, покупал, знаешь, что он покупал? Кульки. Потому что он ничего не мог делать. Покупал кульки, пошел во Владимирский. Владимирский рынок, продавал, короче, за 10 гривен. Потом он получил 100 гривен за день. Потом у него уже были ресурсы больше. Пошел на следующий день, купил еще больше кулков, там продал. Короче, на сегодняшний день у него 4 киоска, по 4 киоска, в 3, не кулки уже другие вещи пошли. По 4 киоска в 3 рынках. С 10 гривен. Также у меня здесь был парень из Стефании. Тот же самый история, у него было 4 гривны. Вы знаете, на сегодняшний день он работает, продает и поступил в юридический институт и оплачивает не на бесплатно, не на бюджет, а на оплате. И оплачивает себе институт. Братья и сестры, беда твоя не в том, что у тебя мало денег, а в том, что мало думаешь, мало размышляешь. Поймите, братья и сестры, деньги, напишите, это следующий закон. Деньги не идут к хорошим глазам.
Деньги идут к тем, кто знают законы денег. Деньги идут, кто знают, как с ними справляться. Неважно, он бандит или он святой. Если вы бандит, но вы знаете, что с деньгами делать, деньги к вам будут идти. Но если вы святой, это как Богу молитесь, я же твой святой, и что-то делай. Бог будет говорить, ну не беспокой меня, ты это самое. Надо ела мне. Ты иди отсюда, иди думай, головой. И что-нибудь делай. Поэтому... Поэтому я буду на это каждый четверг теперь рассказывать вам, как деньги работают. Законы денег. И чтобы вы могли не наивно так жить и думать, чего у меня нет, жаловаться на весь мир. А чтобы вы могли знать, что делать активно, чтобы деньги пришли к вам.